Это класть. Да, не, убирай потом уберем. Вот шаровый палец, который скрипел, который я помазал, и скрип ушел. Вот его уже демонтировали, вот какой здесь люфт был. Так что скрип уже это означает то, что ему ханарики. Металл по металлу стал работать, если там, конечно, фторопластовая пластина стояла. Втулка фторопластовая. А так вот он. Вот убитый шаровый пальчик. Какой-то на Kia Spectra. Вот его заменили. Это вырезали болт, потому что не могли выкрутить. Сейчас собью и посмотрим. Сейчас пыльник собью и посмотрим, что там внутри у него. Вот, снял пыльник. И вот у него какой люфт. На машине шаровый стоит вот так. Вот он пыльник сам какой. И когда он работает вот так, все равно так или иначе влага вот сюда попадает. И поэтому вот это вот и происходит, что вот этот шаровый долго не выхаживает вертикально. Если бы он стоял наоборот вниз, тогда он бы выходил бы дольше. А так как вертикально вода попадает и скапливается вся здесь, вот он вот так вот и работает. Ржавеет, прям видно, что вот тут вода была. Вот он люфт. Этот шаровый где-то выходил, ну, порядка 2 лет. Это сколько? Ну, порядка 20 тысяч. Вот он как стал работать.